Добрый день всем! Сегодня четвертый день русского тура «Синяя птица», и наши участницы, преображенные, отправятся в Пермский академический театр оперы и балета, чтобы посмотреть шедевр русской сцены «Лебединое озеро». Огромное удовольствие приветствовать вас здесь, на Пермской земле, в Пермском крае, в Театре оперы и балета. Я желаю вам насладиться прекрасной музыкой, насладиться прекрасным балетом. Это один из лучших в стране балетов и один из лучших в стране театров. И просто хорошо отдохнуть и хорошо провести вечер. Вы все очень красивы.